Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Боже. Аминь. Царю Небесный, Утешителю Душа Истины, и же везде сы, и вся исполняй, сокровище благих, и жизнеподателю, приди и вселися вны, и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, ижеси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне. Да постыдятся и посрамятся ищущие души мои, да будут обращены назад и преданы посмеяния, желающие мне зла, да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо». Да возрадуются, возвесятся тебе все ищущие тебя и любящие спасение твое, да говорят непрестанно «велик Бог, я же беден и нищ, Боже, поспеши ко мне, ты помощь моя и избавитель мой, Господи, не замедли». Помощник и покровитель явился мне ко спасению. Он Бог мой, прославлю его, Бог Отца моего и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Агнец Божий, взявший грехи всех, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. К Тебе я припадаю, Иисусе, согрешил я пред Тобою, смилуйся надо мною, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не входи со мною в суд, внося мои дела, исследуя слова и изобличая стремления, но по щедротам Твоим, презирая мои несчастья, спаси меня, всесильный. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Время покаяния к Тебе прихожу, моему Создателю. Сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В
грехе расточив богатство души, я лишен благочестивых подвигов, но, испытывая голод, взываю: Господь, податель милости, спаси меня, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Склонившись пред божественными законами Христа, ты, оставив необузданные стремления к наслаждениям, к Нему приступила и все благоговейно выполнила все как одну добродетели. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха и, как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Видите, что я Бог, в древности одождивший манну и источивший воду из камня для народа моего в пустыне, единой десницей и крепостью моей. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я убил, вопиял, рыдая, ломех, мужа в язву мне, юношу в струп, а ты, душа моя, изгрязнивши плоть, и испятнав ум, не трепещешь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты умудрилась бы, душа, построить своими вожделениями башню и воздвигнуть крепость, если бы Творец не смешал замыслы твои и не низверг на землю твои изобретения. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. О, сколь подражал я прежнему убийце Ламеху, убивший сластолюбивыми стремлениями душу, как мужа, и ум, как юношу, тело же, как убийца Каин, как брата. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Некогда Господь одождил огонь от Господа, попалив пылающие страстями беззакония содомлян, ты же, душа, разожгла гиенский огонь, в котором должна будешь сгореть. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Покрылся я ранами, избит побоями, вот пронзившие мою душу и тело стрелы, струпы, повреждения громко выкликают следы ударов самопроизвольных моих страстей. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Утопая в бездне зол, ты, Мария, простерла свои руки к милосердному Богу, и Он, всячески ищая твоего обращения, человеколюбно подал тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня, кающегося, спаси согрешившего. Я твое создание, не презри, но пощади, избавь меня от наказания огнем, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда для прибегающих к Тебе и пристань для застигнутых бурей, Твоими молитвами умилостив и для меня милостивого Создателя и Твоего Сына. На камени Твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один святый Господь. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Порабощенная произволом и породивши новое Измаила дерзость, ты стала, душа, подобно древней египтянке Агаре. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ты знала, душа моя, предстательствующаяся от земли до неба, Яковлеву лестницу,
Почему же ты не стяжала безопасного восхода благочестия? Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Вот уподобляйся священнику Божию и одинокому царю Мелхиседеку, образу жизни Христа среди людей в мире. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Обратись и восстинай, несчастная душа, прежде чем дойдет до конца праздник жизни, прежде нежели Господь заключит дверь чертога брачного. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Обратившись назад, не сделайся душа соляным столбом, да устрашит тебя пример содомлян. Спасайся, горе Всегор, помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не отринь, владыка, моления воспевающих тебя человеколюбец, умилосердись и просящим с верою даруй прощение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Простая несозданная Троица, безначальная в троичности лиц, воспеваемое существо, спаси нас с верою поклоняющихся державе Твоей, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, без мужа родила вне времени родившегося от Отца Сына, и дивное чудо прибыла девою при млекопитании. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям, и сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился, слава силе Твоей, Господи, благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Время жизни моей краткое и исполнено огорчений и пороков, но прими меня в покаянии, призови к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Спаситель, умилосердись надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Человек, облеченный царским достоинством, венцом и багряницею, много имевший, праведный, изобиловавший богатством и стадами, внезапно обнищав, лишился богатства, славы и царства, но Ты вывел его в Твой свет. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Если он, будучи праведным и безукоризненным более всех, не избежал козни и сетей обольстителя дьявола, то что сделаешь ты, грехолюбивая несчастная душа, если что-нибудь неожиданное постигнет тебя? Да не возвратишься назад, как пес на свою блевотину, ты до ныне хранишь меня, Боже. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Высокомерен я был в словах, дерзок и в сердце, напрасно и тщетно, и Ты не осудил меня с фарисеем. Даруй мне смирение мытаря, и к нему причисли один милосердный и правосудный. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Знаю, милосердный, согрешил я, осквернив сосуд моей плоти, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Истуканом я сделал сам себя, исказив душу свою страстями, милосердный, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Не послушал я некогда голоса Твоего, нарушил Писание Твое, Законодатель, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною.
преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Увлекшись в глубину великих пороков, ты, Мария, не погрязла в ней, но высшим помыслом через деятельность явно поднялась до совершенной добродетели, дивно изумив ангельскую природу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах, богословски исповедую тебя, троично единое божество, соцарственное и сопрестольное. Возглашаю тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, и рождаешь ты, и остаешься девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девство. Рожденный тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает. Когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец. Путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Подражая скорченной жене, пришел я, припал к ногам Иисуса, чтобы Он исправил меня, и ты, душа моя, могла ходить прямо по стезям Господним. Благодарю Тебя, Господи Боже мой. Если ты глубокий колодец, владыка, то источи мне струи из пречистых ребер своих, чтоб я, как самарянка, испив, уже не жаждал, ибо ты источаешь поток жизни. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Силамом да будут мне слезы мои, владыка, Господи, чтобы и мне омыть очи сердца и умственно созерцать тебя, праведный предвечный свет. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. С чистой любовью возжелав поклониться древу жизни, всеблаженная ты удостоилась желаемого, удостой же и меня достигнуть высшей славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога, свят, свят, свят Отец, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, в тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь-Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собою человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Я та драхма с царским изображением, которая с древности потеряна у тебя, Спаситель, но, засветив светильник предтечу своего слове, ты искал и нашел меня, свой образ. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Восстань и низложи плотские страсти, как Иисус Амаликов, всегда побеждая гаванитян, обольстительные помыслы. Ты всегда даешь силу поражать врагов, Боже мой. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Чтобы угасить пламень страстей, ты, Мария, пылая душой, непрестанно проливала потоки слез, при изобилии которых даруй мне, рабу твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Возвышеннейшим образом жизни на земле ты, Матерь, приобрела небесное бесстрастие, поэтому ходатайствуй, чтобы воспевающие тебя избавились от страстей по твоим молитвам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица несоставная, нераздельная, раздельная в лицах единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь.
Богородица чрево Твое родила нам Бога, принявшего наш образ Его, как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтобы по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь? Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос, Бог вездесущий, все наполняющий. Душа моя, восстань, что ты спишь? Конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос, Бог вездесущий и все наполняющий. Ты услышал мольбу мою, исполнил попрошение ее. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред тобою. Не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже отцов. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Дни мои прошли, как сновидение пробуждающегося, поэтому, подобно Иезекии, я плачу на ложе моем, чтоб продлились годы жизни моей. Но какой Исаия посетит тебя душа, если не Бог всех? Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Припадаю к тебе и приношу тебе со слезами слова мои. Согрешил я, как не согрешила блудница, и жил в беззакониях, как никто другой на земле. Но ты умилосердился надо мною, владыка, над созданием своим, и восстановил меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, слава тебе, Боже наш, слава тебе. Затмил я образ твой, нарушил заповедь твою, вся красота помрачилась во мне, и светильник погас от страстей, но умилосердись, Спаситель, и возврати мне, как поет Давид, веселье. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Обратись, покайся, открой сокровенное, скажи Богу Всеведущему, Спаситель, ты один знаешь мои тайны, но сам помилуй меня, как поет Давид, по твоей милости. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Возвавших к Пречистой Матери, ты обуздала неистовство страстей, прежде жестоко свирепствовавших. И посрамила врага, обольстителя, даруй же ныне помощь, скорби и мне, рабу твоему. Преподобная Мать и Мария, моли Бога о нас. Кого ты возлюбила, кого избрала, для кого изнуряла плоть, преподобная, моли ныне Христа о рабах твоих, чтобы он по своей милости ко всем даровал мирное состояние почитающим его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная, единосущная, и одно божество, светы и светы, три святы, одно лицо свято, Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородица, воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живших на земле небесные, обители. Кого прославляют воинства небесные и пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Изливая сосуд слез, как мира на голову, Спаситель, взываю к тебе, как ищущая милости блудница. Приношу моление и прошу о получении мне прощения, и ты милостиво принял меня.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Хотя никто не согрешил пред тобой, как я, но, милосердный Спаситель, ты принял меня, кающегося со страхом и с любовью взывающего. Я согрешил пред тобой одним, помилуй меня, милосердный. Ты обнял меня с любовью, как блудного сына. Благодарю тебя, Господи Боже мой, что даровал мне рождение свыше, рождение от Духа Твоего, от Святого Евангелия через Новый Завет. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ты пощадил, Спаситель, создание свое, и как пастырь отыскал потерянного, возвратил заблудшего, отнял у волка и садил у меня агнцем на пастбище твоих овец. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Когда ты, милосердный, воссядешь, как судья, и откроешь грозное величие свое, Спаситель, о, какой ужас тогда! Печь будет гореть, и все трепетать пред ним, молимым судом твоим. Но меня ты уже вписал в книгу жизни и перевел от смерти в жизнь. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Матерь незаходимого света Христа, просветив тебя, освободила от мрака страстей, поэтому, приняв благодать Духа, просвети, Мария, искренно прославляющих тебя. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Увидев тебе, Матерь, поистине новое чудо, святой Зосима удивился, ибо он увидел ангела во плоти, и весь преисполненный изумления, воспевая Христа вовеки, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальный Отче, собезначальный Сын, Утешитель благий, Дух правый, Родитель, Слово Божие, безначальное Слово Отца, Дух животворящий и созидающий, Троица единая, прими благодарность за призвание в Царство Сына Божия, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, мысленная Порфира, плоть Эммануила соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного, потому мы почитаем тебя истинною Богородицу. Рождество от бессеменного зачатое неизъяснимо, безмужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Умилосердись и спаси, и помилуй меня, сын Давидов, словом исцелявший беснующихся, и скажи, как разбойнику, милостивые слова. Истинно говорю тебе, со мною будешь в раю, когда приду я в славе моей. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Разбойник поносил тебя, разбойник же и Богом исповедал тебя, вися оба на кресте, но милосердный, как уверовавшему разбойнику, познавшему в тебе Бога, открыл и мне дверь славного твоего царства. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Тварь содрогалась, видя тебя распинаемым, горы и камни от ужаса распадались, и колебалась земля, преисподняя пустела, и свет среди дня помрачался, взирая на тебя, Иисус, плотью ко кресту пригвожденного, и ты даровал мне в это поверить искренно от всей души по слову твоему, всею душою полюбить святую и духоносную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Достойных плодов покаяния ты ждешь от меня, единый Спаситель, и хотя сила моя истощилась во мне, даруй мне всегда сокрушенное сердце и духовную нищету, чтобы я принес их тебе, как благоприятную жертву. Ты оживил меня через слово твое, через благодарованную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Судья мой, знающий меня, когда опять придешь ты с ангелами, чтоб судить весь мир,
Тогда, обратив на меня милостивый взор, пощади, Иисусе, и помилуй меня, согрешившего более всячества человеческого рода. Ты сказал, что верующий в Тебя имеет жизнь вечную, и я поверил в Тебя, как в моего Спасителя, все это познавая через Библию и внимая Духу Святому, особенно на молитве и при принятии святых и животворящих Твоих таинств. Благодарю Тебя, Господи Боже мой! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе, преподобная Мать Мария, моли Бога о нас! Ты удивила необычайную свою жизнью всех, как чины ангельские, так и человеческие сонмы, духовно пожив и превзошедши природу. Поэтому, Мария, Ты, как бессловесная, шествуя стопами, перешла Иордан. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас! Склони Творца на милость к восхваляющим Тебя, преподобная Матерь, чтобы нам избавиться от огорчений и скорбей, отовсюду нападающих на нас, чтобы, избавившись от искушений, мы непрестанно величали прославившего Тебя, Господа, преподобный отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец преблаженный, пастырь Критский, не переставай молиться за воспевающих Тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем искренне почитающим память Твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом, жизни и жизням, жертворящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Богородице, сохраняй град свой, пречистая Богородительница, под Твоею защиту он царствует с верою, и от Тебя получает крепость, и при Твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святые, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наше. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днеси, остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство, сила и слава во веки. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподим Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподим саму Христу Цареве и Богу нашему. Господня земля, и что наполняет ее, вселенная и все живущие в ней, ибо Он основал ее на морях и на реках утвердил ее. Кто взойдет на гору Господню или кто станет на святом месте Его, тот, у которого руки не повинны, и сердце чисто, кто не клялся душою своей напрасно,
и не божился ложно ближнему своему, тот получит благословение от Господа и милость от Бога Спасителя своего. Таков род ищущих Его, ищущих лица Твоего Божия Якова. Поднимите врата верхи ваши, и поднимитесь двери вечные, и войдет Царь Славы. Кто сей Царь Славы? Господь крепкий и сильный, Господь сильный в брани. Поднимите врата верхи ваши, и поднимитесь двери вечные, и войдет Царь Славы. Кто сей Царь Славы? Господь сил, Он Царь Славы. К Тебе, Господи, возношу душу мою, Боже мой, на Тебя уповаю, да не постыжусь вовек, да не восторжествуют надо мной враги мои, да не постыдятся и все надеющиеся на Тебя, да постыдятся беззаконные в туне. Укажи мне, Господи, пути Твои, научи меня стезям Твоим, направь меня на истину Твою, научи меня, ибо Ты Бог спасения моего, на Тебя надеюсь всякий день. Вспомни щедроты Твои, Господи, милости Твои, ибо они от века, грехов юности моей и преступлений моих не вспоминай. По милости Твоей вспомни меня, Ты ради благости Твоей, Господи, благ и праведен Господь, посему наставляет грешников на путь, направляет кротких к правде и научает кротких путям своим. Все пути Господни милости истина, хранящим завет Его и откровение Его. Ради имени Твоего, Господи, прости согрешение мое, ибо велико оно. Кто есть человек, боящийся Господа? Ему укажет он путь, который избрать. Душа его прибудет во благе, и семя его наследует землю. Тайна Господня боящимся его, и завет свой он открывает им. Очи мои всегда к Господу, ибо он извлекает из сети ноги мои. Призри на меня и помилуй меня, ибо я одинок и угнетен. Скорби сердца моего умножились. Выведи меня из бед моих, призри на страдания мои, на изнеможение мое, и прости все грехи мои. Посмотри на врагов моих, как много их, и какой лютую ненавистью они ненавидят меня. Сохрани душу мою, избавь меня, да не постыжусь, что я на тебя уповаю. Непорочность и правота да охраняют меня, ибо я на тебя надеюсь. Избавь, Боже Израиля, от всех скорбей его». Рассуди меня, Господи, ибо я ходил в непорочности моей, и, уповая на Господа, не поколеблюсь. Искуси меня, Господи, испытай меня, расплавь внутренности мои и сердце мое, ибо милость Твоя пред моими очами. Я ходил в истине Твоей, не сидел я с людьми лживыми и с коварными, не пойду. Возненавидел я сборище злонамеренных и нечестивыми не сяду. Буду омывать в невинности руки мои и обходить жертвенник Твой, Господи, чтобы возвещать гласом хвалы и поведать все чудеса Твои. Господи, возлюбил я обитель дома Твоего и место жилища славы Твоей. Не погуби души моей с грешниками и жизни моей с кровожадными, у которых в руках злодейство и которых правая рука полна мздоимства. А я хожу в моей непорочности. Избавь меня, Господи, и помилуй меня. Моя нога стоит на прямом пути в собрании. Благословлю Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С нами Бог, разумейте, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. Услышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущие, покоряйтеся, яко с нами Бог. Аще бо паки возможете, и паки побеждены будете, яко с нами Бог. Ижаще совет совещевайте, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово еже аще возглаголите, не пребудет в вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того, освятим и той будет нам страх, яко с нами Бог. И аще на него надеяся буду, будет мне во освящение, яко с нами Бог.
и уповая буду на Него, и спасуся им. Яко с нами Бог, все азы дети, я тебе где Бог. Яко с нами Бог, людей, ходящих во тьме, видишь, а свет велик. Яко с нами Бог, живущий во стране и сени смертны, свет воссияет навы. Яко с нами Бог, яко отроча родися нам, сын, и дадеся нам. Яко с нами Бог, Его же начальство быть на раме Его. Яко с нами Бог, и мира Его не есть предела. Яко с нами Бог, и нарицается имя Его велико совета ангел. Яко с нами Бог, чуден советник. Яко с нами Бог, Бог крепок, властитель, начальник мира. Яко с нами Бог, Отец будущего века. Яко с нами Бог, с нами Бог, разумейте языцы и покоряйтесь. Яко с нами Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу с ночью, без греха подашь мне, спаси и спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, славословлю тебя, Владыка, вечер прошу с ночью, без соблазнства подашь мне, спаси и спаси мя. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. День пришед, песнословлю тебя, святый вечер прошу с ночью, ненаветен подашь мне, спаси и спаси мя. Бесплотное естество херувимское, немолчными песнями тебя славословят, шестокрыльное животное серафимы, непрестанными глазы тебя превозносят, ангелов же вся воинство, тресвятыми песнями тебя восхваляют, прежде бо все, всех еси, сы, отец, и собезначально и маша твоего сына, и равночестно нося и духа жизни, троица являешь и нераздельная, Пресвятая Дева, Матерь Божия, еже слово, самовица и слуги, пророк же и мученик, все лицы, яко бессмертную имущий жизнь, о всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедях, да прелести из большего лукавого, ангельскую вопьем песнь, святый, святый, три святые, Господи, помилуй и спаси нас, аминь. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина от Бога истина, рожденно несотворенно единосущно Отцу им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святой Марии Девы и вочеловечеся, распятого же за ны при Понтийском Пилате, и страдавшего и погребенного и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же царствие не будет конца. И в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном с поклоняемой славим оглаголавшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую церковь, и исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас, грешных. Всенебесные силы, святые ангелы, архангелы, молите о нас, грешных. Святые Анне, пророче, предтече, крестителю Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас, грешных. Святые славные апостолы, пророцы, мученицы и все святые, молите о нас, грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри и учители, вселенная, молите о нас, грешных. Непобедимая, непостижимая, божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днеси, остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое Царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Невидимых враг моих, неусыпание, веси, Господи, окаянное, плоти мои онеможение, веси, создав имя, тем же в руцы Твои, предаю дух мой, покрый мя крылом Твоей благости, да никогда усну в смерть, и умные мои очи просвети в наслаждение божественных словес Твоих, и воздвигни меня во время благопотребно к Твоему словословию. Яко един благий и человеколюбец, призри, услыши мя, Господи Боже мой. Яко страшен суд Твой, Господи ангелов, предстоящим человеком, водимыми книгами разгибаемым, делом испытуемым, помыслом истязуемым, кий суд будет мне, зачатом во гресех, кто ми пламень угасит, кто ми тьму просветит, аще не Ты, Господи, помилуешь имя, яко человеколюбец, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слезами дашь, Боже, яко же иногда жене грешнице, исподоби мя, омочите нози Твои, яжеми от пути прелести, освободившая. И мир благоухания Тебе приносите, житие чистое, покаяниями созданное, да услышу я, желаемый, твой глаз, вера Твоя, спаси Тя, иди в мире, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Непостыдную Богородицу надежду Твою, имея, спасуся, предстательство Твое, стяжав пречистое, не убоюся. Пожену враги мои, и побежду я, войди на блек, облкися, яко в броня кровь твой и всемогущую твою помощь, моляся, вопию тебе, владычицы, спаси мя, молитвами твоими восстави мя от мрачного сна к твоему славословию, силою из тебе воплотившегося Сына Божия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую, херувим и славнейшую, без сравнения, Серафим, без истления, Бога, Слово, родшую, сущую Богородицу, Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Бытие, чтение.
Вот происхождение неба и земли при сотворении их, в то время, когда Господь Бог создал землю и небо, и всякий полевой кустарник, которого еще не было на земле, и всякую полевую траву, которая еще не росла, ибо Господь Бог не посылал дождя на землю, и не было человека для возделывания земли, но пар поднимался с земли, орошал все лице земли. И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лице его дыхание жизни, и стал человек душею живою. И насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. И произрастил Господь Бог из земли всякое дерево приятное на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла. Из Едема выходила река для орошения рая, и потом разделялась на четыре реки, имя одной Фисон. Она обтекает всю землю Хавилу, Хавила ту, где золото, и золото той земли хорошее. Там Далах и камень Оникс, имя второй реки Гихон. Она обтекает всю землю Куш, имя третьей реки Хиддикель. Она протекает пред Ассирию. Четвертая река Ефрат. И взял Господь Бог человека, которого создал, и поселил его в саду Эдемском, чтобы возделать его и хранить его. И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. И сказал Господь Бог: нехорошо быть человеку одному, сотворим ему помощника, соответственного ему. Господь Бог образовал из земли всех животных полевых и всех птиц небесных и привел их к человеку, чтобы видеть, как он назовет их, и чтобы, как наречет человек всякую душу живую, так и было имя ей. Книга притчи Соломоновых, 3 глава. Сын мой, наставление моего не забывай, и заповеди мои да хранит сердце твое. Ибо долготы дней, лет жизни и мира они приложат тебе. Милость и истина да не оставляют тебя. Обвяжи ими шею твою, напиши их на скрижалях сердца твоего, и обретешь милость и благоволение в очах Бога и людей. Надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои. Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих. Чти Господа от имени твоего и от начатков всех прибытков твоих, и наполнятся житницы твои до избытка, и точилы твои будут переливаться новым вином. Наказание Господне, сын мой, не отвергай, и не тяготись обличением его, ибо кого любит Господь, того наказывает, и благоволит к тому, как отец к сыну своему. Блажен человек, который снискал мудрость, и человек, который приобрел разум, потому что приобретение ее лучше приобретения серебра, и прибыли от нее больше, нежели от золота. Она дороже драгоценных камней. Никакое зло не может противиться ей, она хорошо известна всем, приближающимся к ней, и ничто из желаемого тобою не сравнится с нею. Долгоденствие в правой руке ее, а в левой у нее богатство и слава. Из уст ее выходит правда, закон и милость она на языке носит. Пути ее – пути приятные, и все стези ее – мирные. Она – древо жизни для тех, которые приобретают ее, и блаженны, которые сохраняют ее. Слово второе о посте святого Иоанна Златоуста. Пост состоит в исполнении воли Господа. Смысл поста не в том, чтобы мы с выгодой не ели, но в том, чтобы приготовленное для тебя съел бедный вместо тебя. Для тебя это вдвойне благо. И ты сам постишься, и другой не голодает. Не будем тяготиться трудностью поста. Все же пост не то, что распятие на кресте. Ради чего в самом деле пост? Он вместо креста. Мы получили
большее, отдаем меньшее. Господь распят для тебя, терпит жажду и пьет уксус с желчью. Неприятно это питье, велик этот пост. Но ты ведь уже не вкушаешь желчи и стоишь твердо. Ты уже на кресте не висишь? Не будь же неблагодарен к Иисусу. Не плачься, что ты постишься. Плачься о том, что ты не постишься всегда. Чего же ты лишаешься из-за поста? Вина ли? Не вина, конечно, но воспаление в теле, головной боли, тяжкого дыхания. Зато подумай, что ты получаешь взамен. Мир, тишину, успокоение. Самый цвет лица, чистый и ровный, у соблюдающих пост прекрасен. Под влиянием же вина лицо разгорается огнем. Кто не страдает вместе с Иисусом, тот не знает Иисуса. Кто уклоняется от поста, тот забывает о кресте. Не будем принимать пост с предубеждением, чтобы не обратилось для тебя во зло то, в чем ты предполагаешь зло, и чтобы не оказаться тебе пред Богом рабом лукавым. Никто не предается печали в праздник, кроме разве тех, кто не понимает значения праздников. В празднике и нужно в особенности быть веселым, а ты хочешь поступить наоборот, печалиться тогда, когда становишься наравне с ангелами. Разве ты не знаешь того, с чем это связано? Когда природа требует брака, то ты не женишься вопреки природе. Воздавай должное браку, но если почитаешь пост, дни поста проводи по-ангельски. Я не унижаю брака, но отдаю предпочтение посту. То, что мы вкушаем до поста, не остается с нами. Зачем же нам усиленно заботиться о том, чего даже нет? Ведь все удовольствие, доставляемое вкушением пищи, исчерпывается временем глотания. Когда проглатывается, минует то место в горле, где сосредоточено чувство вкуса. Его как будто и не было, а пост не отягощает человека, не наполняет его чрево и не извергается через чрево в помет. Он обеспечивает бессмертие, приближает нас к ангелам, потому что сам по себе он и есть не что иное, как посильное с нашей стороны подражание ангелам. Что же, ты недоволен тем, что ведешь в посту трезвую жизнь? Что не уязвляешься чужим благополучием? Что твой ум ясен? Что твоя плоть не осквернена? Что твоя душа цветет? Что ты слушаешь Писание с радостью? Что не болтаешь, чего не следует? Что одним словом ты как будто уже не человек, но почти ангел? Это праздник Господа, собравшего нас на брак духовный и вошедшего посмотреть возлежащих, нет ли между ними кого в одежде небрачной. На брак нужно облекаться в одежде чистые, незапятнанные, одежды святые, соответственно святости и чистоте брака, одежды блестящие по виду и роскошные по качеству. Пусть же не омрачается брачное торжество, пусть наставление апостольское вразумит всех, чтобы всем единодушно пребывать в посте. С постом тесно связана и молитва. Пост приводит человека в благоприятное расположение, а молитва всегда ко времени. Ты не согрешил, поэтому постись, а согрешил и поэтому постись. Постись так же, чтобы не грешить и чтобы прибыть в том, что ты приобрел. Вот сколько видов поста. Согрешил кто-нибудь и постится в наказание себе, чтобы избежать наказания от Бога. Будем же поститься и мы, возлюбленные, чтобы не восстали на нас наши собственные страсти. Ты знаешь примеры поста, следующего за грехом? То есть поста как следствие греха. Поста в смысле наказания за грех. Но пост и предшествовал греху не для того, чтобы уничтожить совершившийся грех, но чтобы предотвратить его совершение. Другое имеет применение пост, когда кто желает получить закон. И требующий закона поститься, как постился Моисей, который получил закон. Иной опять постится, чтобы не лишиться того, чего достиг. А пост церкви есть вместе и радость, и домостроительство, о спасении ее сынов. Она на деле познает Иисуса, распинаясь распятому, сострадая Господу, чтобы прославиться вместе с Ним. Не для того постится она, чтобы оплакивать Господа. Жив ведь Сын Бога Живого, но чтобы исповедать радость о деле спасения. Если мы огорчаемся, что распяли его иудеи, то не за него огорчаемся, но оплакиваем дерзость его распинателей. Он восстал из мертвых, восстал к славе, которую имел у отца дотоле, пребывает с отцом так, как и пребывал. Торжество Иисуса не дает повода к печали, но мы должны поститься, заботясь о самих себе и стремясь быть
общниками его страданий. Вот наша цель, братья. Кто удостоится быть общником страданий Христовых? Велико это таинство. Будем же постоянны в своем стремлении к добру. Не будем поддаваться злу. Распятый Иисус, Сын Бессмертного, Он отдал тело свое на распятие не ради себя самого, но ради тебя. Ты вкусил от древа, а Он постится на древе. Ты взял то, чего не должен был брать, а Он тело свое отдал за то, что ты взял. Ты послужил тогда жестокой страсти, а Он вкушает вместо всего удовольствия уксус. Не отчуждайся Его царства. Ты знаешь, что Он распят, знаешь, что Он ради тебя умер. Исповедуй, что Он жив. Во имя живого принеси исповедание. Во имя претерпевшего муки потерпи мучение. Во имя умершего умри. Если такой смерти будешь ты искать, то не погибнешь. Смерть ради поста кратковременно. У тебя нет значительных подвигов. Порадуй его малым, с весельем поспеши на Господень праздник, с радостью прими пост. Пост духовный – наслаждение. Господу слава во веки веков. Аминь. Аминь. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое Царствие, сила и слава во веки. Аминь. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его в утвержении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтере и гуслях. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимвалях доброгласных, хвалите Его в кимвалях восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и много бо разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Господи, сил с нами буди,
и много бо разве тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, аще небыхом, святые Твои имели молитвенники, и благостыню Твою милующую нас, как осмели быхом спаси пети Тя. Его же славословят непрестанно ангелы сердцевечи, пощади души наша, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многое, множество моих, Богородица, прегрешений, к Тебе прибегу, чистое спасение, ищу, посети немуществующую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего, дать мне оставление, я же содеях лютых, едино благословенно. Всесвятая Богородица, во время жизни моя, не остави меня человеческому предстательству, не верь мя, но сама заступи и помилуй мя. Все упование мое на Тебя возлагаю, Матерь Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земли поклоняем и славим Христе Божие, долго терпеливее, много милости и много благоутробнее, и же праведной, любя и грешной, и милой, и же вся завойка спасения обещания ради будущих благ, сам Господи, прими наше в часть сей молитвы и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим. Души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти. И избави нас от всякого и скорби, золы, болезни, и огради нас святыми Твоими ангелы. Дополчением их соблюдаем и наставляем, и достигнем соединения веры. И в разум неприступная Твоя слава, яко благословенности во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истрения Бога Словородшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи и Владыка живота мою, дух праздности, уныния, любоначального празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрое, целомудрое терпение, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зайти мне мое согрешение, суждать и брата моего, яко благословите, благословен сего веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешные. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешные. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Боже, помилуй нас, грешных. Боже, помилуй нас, грешных. Боже, помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Боже Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Боже, милости буди нам, грешным. Создавши нас, Господи, помилуй нас. Вечи славы совершили пред Тобой, Господи. Спаси и помилуй нас, грешных. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрее, целомудрее терпения, любви, даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне мое согрешение, суждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй,
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Отче наш, же и си на небесах, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души. И сохрани нас от мрачного сна греховного, всякого темного и ночного сладострастия. Укроти стремление страстей, угаси разжение стрелы лукавого. Я же ныне льстивно движимое, плоти наше восстание утоли, и всякое земное и вещественное наше мудрование успи. И даруй нам, Боже, бодр ум, целомудрым помысл, сердце трезвящееся, сон легок и всякого сатанина мечтания изменен. Восстави же нас во время молитвы, утвержденной в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердое имуще. Всеночное славословие нам даруй, вы же пейте и благословите, и славословите пречестное великолепое имя Твое Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему, Богу нашему, да спасет Твою души наше. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святой, Троица Святая, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших всех святых, помилуй нас. Аминь. Аминь. Господи Боже наш, слава Тебе за великие неизреченные милости Твои, за этот день, за эту возможность вызывать к Тебе с родными и близкими, братьями и сестрами. Посети одиноких, покинутых, признанных на фронт. Укрепи их там, Господи, чтобы они были как светило на вершине горы. Благослови Никиту, Александра, Максима, Евгения, и томящихся в узах, тюрьмах, психиатрических темницах. Сергея, Владислава, Илью, Глеба, Бара. И нас помилуй, милости Твоей ради. Тебе слава за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, милости будь нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Первое чтение канона Андрея Крицкого, покаянного великого, в начале великого поста, который на четыре части разбитого мы с вами закончили. Теперь на пятой неделе великого поста, в среду, время уточним, еще будет полностью прочитан великий этот канон Андрея Крицкого, покаянный.